потом при равной борьбе вы ввели там плюс 3, плюс 4, вы выпускаете. Мы чувствую, что это треугольника, но мы же в таких играх надо как-то поосторожнее с такими игроками, которые ну, не тянут на данный уровень, к сожалению. И во время той, той, паузы, которая они нас передавили по бы очень серьезно по очкам, как раз мы уже подумали, что это все конец нашей команде в данном матче. Слава Богу, вытянули. Шевис, Адриан, вы выпустили чтобы он поиграл просто, почувствовал игру такую серьезную. Все-таки с точки зрения тактики нельзя было, наверное, выпускать. Это мое субъективное. Да, ну, надо было его попробовать, потому что все-таки в прошлой игре он был герой. Матч. Мы с ним выиграли. Так что мы пробовали но за свои две минуты он все испортил. Я понимаю, что он говорит, в зале холодно, но одевайтесь, потеплее, надевайтесь одеялами больше. Всем ну, все, все в равных условиях. равных так что это такие отмазки от него, это уже несерьезно. Если ты точно холодный, скажи тренер, что я не могу. Просто я он, пойму его. А вот получилось вот так и получилось. Но хорошо, что остальные сегодня. Дрян хорошо сыграл для остальные легенеры. так что и попадет с э, Кравченко в концовке, на важный тренинг, что. Как вы настроили игроков в перерыве большом, когда мы проигрывали минус, по-моему, 7 очков? Что вы сказали, когда мы вышли и тренинг один, тренинг другой? Не, ну просто совершали глупые ошибки во второй четверти. Ошибались, много мечело какие-то нестандартные передачи, как выбрасывали просто не, было, не, хватило у нас, у нас терпения просто довести до конца нормальную атаку. Но вот эти поспешки нам мешают и особенно на первой половине, я сказал, играйте увереннее, и не надо спешить. Я думаю, что в конце, если, если, по результату у нас выглядело, что у нас сил побольше, чем, чем я проверил. Физическая выносливость таким образом. Так что, я думаю, парни хорошо отработали. Шейвис показал, что он здесь для того, чтобы он играл и показывал эту игру, по которую он сейчас может. Последние игры он показывает. Если нет, коллег вопрос, тогда еще один вопрос задам. По уровню сегодняшней игры, по качеству, мне кажется, что наша команда должна обязана по вас То есть это проводить все игры со всеми соперниками. Я думаю, что мы еще можем на места их пущать, хотя это будет, мы стараемся, мы стараемся догнать восьмерку. В каждой игре мы идем и стараемся выиграть. И сегодня получилось, потому что особенно вторая половина. А когда ожидается возвращение Козлова? сказали две недели, не знаю, как там будет. Он... Какую-то стратегию на ярус с э, Алучиной готовите? Алучина посильнее, все-таки, пока еще нет. Пока еще нет. Кстати, сегодня Завтра я Сегодня я радима с Алучиной. И с каким? 10, кажется. Плюс 10? Все. Есть. Так что... Алучина ну, приедет. Спасибо. Поздравляю вас с победой. Важная вообще победа. Sí, да. Слушайте, mm -hmm. мы уже задали вопрос уже? Да, конечно. Или ждать третья? Возвращение, камбэк в родную, так сказать, Очередно, кстати, да. Очередной, камбэк. И где, в принципе, начал очень неплохо. И тренинг загрузил, и хорошо там распасовывал ребят, ребятам помогал. Ну, Но... что повлияло на исходный результат? Ну, прежде всего, плохая защита во второй половине, я считаю. Ну, может быть, немножко недостаток. Недостаток командной игры, всего лишь 8 ассистов. Это и тренер сказал. Немножко все, все хотели выиграть, немного, может быть, передержали мяч. Некоторые. Ну, все, вся команда, нельзя говорить за некоторых. Ну и прежде всего, плохая защита. Хорошее нападение Николаева, как хотите, так и называйте во второй половине. Немного где-то, может, потеряли уверенность. Получилось так, как получилось. Ну а как ты считаешь, вот команда Гаверна, она вот сейчас на третьем, четвертом местах идет так уверенно среди лидеров. Это благодаря вот, какой-то дисциплине или сильной атаке, да. или же вот. Да можно считать там, все и хорошие защиты, в принципе, в большинстве матчей. Вы спрашиваете, что за лох, да? Да, вот чем эта команда вот, пробила себе на себе прежде момент. всего, отличным микроклиматом в команде, с моей точки зрения. Это, в свою очередь, дает плоды в защите и много нападении. Сегодня еще в нападении не получилось, и поэтому, мне кажется, чем получил Николай в этом аспекте больше уверенности в своем нападении? знаешь, я Мурзину так просто задам, все равно меня, если меня посадят, пошлют, пошлю, вот, так, простите, я правильно, сделать. сделал, тебе задам. Вот по уровню сегодняшнего, по, по уровню игры, по игре, Николаев показал, что он имеет полное право быть восьмерким, так кажется. Тем более выиграл два раза у вас, и на выезде, и у себя дома. И вы говорить, что концовка была довольно уверенная с нашей стороны. И так, как вы живете, пока не считаешь? Дело в том, что в нынешнем чемпионате можно практически любую команду взять и сказать, что она достойна по определенной игре быть восьмерки. Но весь чемпионат не одна игра. То есть здесь нужно показывать стабильность, какой-то рисунок игры. Я не знаю, то есть это больше тренерский аспект. Но в чемпионате Нельзя выиграть, выиграв одну игру, это не плей-офф. В плей-оффе можно уже сказать, кто есть кто, где действительно цена одной победы максимальна. Ну а как тебе удалось вот на ходу буквально влиться в этот рисунок помогать и побеждать? Ну сегодня не получилось, но ты участвовал в матчах и с будивельниками, с другими соперниками в ноябре собственно вот участвовал то вот, как у, удается игроку вот на, найти взаимопонимание с партнерами так? ну дело в том что я уже играл в этом аспекте было легче то есть я примерно знаю чего хочет тренер мне так кажется поэтому было легче еще раз повторюсь, хороший микроклимат в команде, ребята поддержали, где надо, подсказали. Вхождение из-за этого было намного быстрее, чем могло бы быть. Я и, тебе не да, стало ли откровение игра сегодняшняя Шейвиса да, и Дирана? Честно говоря, ты все-таки все все с ними и, провел довольно... Ну, с Шевисом меньше, но, честно говоря, немножко он меня удивил сегодня. Ну, желаем тебе хорошей игры, хорошего да, игры. На украинский еще не перешел? Я могу свободно общаться, но думаю на русском, поэтому говорю. Довольно уверенно. вы не ждали того, что ему нашей экономика? Нет, я-то ждал. Я не знаю, почему мы так начали третью четверть, пропустили сразу два трехочковых, и это. Но ну, мы вернулись, вы правильно говорите, мы в третьей четверти вернулись минимальное преимущество, пропустили рывок в середине четвертой четверти, рывок 7-0 и уже не смогли догнать. Поэтому в первую очередь, конечно, провалили защиту. Четыре ведущих игрока. Забили больше 10 там, очков и выделил бы, наверное, лучшую игру сегодня в этом сезоне Шевиса, наверное. 23 очка, и мы, в принципе, ну, не скажу, что сильно готовились к нему. Больше у нас был, разбирали мы Майо, и больше мы разбирали Митчелла. И вторая, второй человек, который, наверное, лучшую игру сыграл в сезоне, это Алексей Андерл, я его забываю, не могу. Адедиран, да. 18 очков, 9 подборов. Назовите, когда он так играл. Вот эти два человека были для нас, их игра была неожиданностью. Ну вот, и плюс при нашей плохой игре, я могу сказать, что мы плохо сегодня играли, низкий процент трехочковых, и несвойственная нам сегодня индивидуальная игра. Только 8 передач, из них 6 в первой половине. Это безобразно. Николаевцы выбрали у вас и на выезде, и все думал, что возвращается назад, когда не было, ну, да, вот это... Давайте не будем ворошить прошлое ни о чем. Давайте я не хочу жить в прошлом. Давайте жить в настоящим. Это факт. Николай выиграл. Ну, я их поздравляю. Ну, команды... вам надо, вы понимаете, нет. Я вам не хочу говорить, что у меня три игрока травмированы. Что я тренировался всю неделю восьми игроками. Вы это хотите услышать или что? Что у меня не было возможности подготовиться. Зачем вам это надо? Это внутренние вопросы команды. Я не хочу об этом говорить. И э, то есть сегодня, под сомнением, два игрока ключевых из стартовой пятерки вышли на игру, сказали, тренер, мы пойдем. Я им благодарен, потому что я не надеялся, что они будут играть. Поэтому говорить сейчас о силе, там просто разная степень готовности. И все, мы не восстановились после выезда Днепропетров, Днепродзержинск. У нас травмированные игроки были. И подготовка вся была смазана к Николаеву. Ну, это, я же говорю, кому это интересно. Интересен счет на табло. Сегодня сильнее был Николаев. И тут вопросов нет. Все, вопросов нет. Спасибо. Остановиться и удержаться на этих позициях.